Вітаю, мої незламні українці. Я Інна Набок. А це проєкт «Знапостукали». а стукають на болотах. Регулярно. Тож і сьогодні я що вам розповісти. І розпочну з найгарячіших новин: тобто, з нової порції маразму, яким путінські посіпаки сьогодні промивають мізки росіян. Ось, будь ласка. Наверное, уже нет тех, кто сомневается в победе России над коллективным Западом на территории Украины. То есть нам пока трудно представить, куда дальше да, шагнет геополитика на планете. Возможно, перекатывание этого конфликта в более серьезный конфликт с альянсом. Возможно, мы многократно обсуждали эти сценарии. Но все-таки хочется верить, что альянс... Получить пащам по знаешь, аткатиця немножко назад, раны, так сказать, подвывая и думая о том, что ж теперь нужно менять в своих тактиках и стратегиях, чтобы все-таки когда нибудь победить этих русских на поле боя, так и хочется сказать, дурень думкою багаті, але давайте відверто. Поки ж дійсно росіяни переважають і у кількості, і у військовому забезпеченні. Але про перемогу окупантів над Україною ба більше над колективним заходом. Не те, що рано, а немає взагалі сенсу говорити, цього не буде. Хоча, звісно, на фоні останніх новин це є і про Бавовну в тимчасово окупованому Криму, і про ухвалений в США законопроєкт про допомогу Україні. І звісно, про передачу заморожених російських активів Україні у росіян настрої погіршилися, як і зникла мотивація в окупантів. Тож пропагандистам треба якось зараз заспокоювати московитів. От и лунають такі заяви. Україна відкатується назад, о том, что вложенные ресурсы колоссальные так и не принесли никаких дивидендов. Но я просто жду, кто первый напишет, что это картонные Брэдли и Адамс. Да, помнишь, это Мембл, был картонный арматы, которым они там пытались бравировать. Ну и все это снято на Мосфильме. Но вот у нас вот показали уже, со, уже вчера даже, да, как вот Абрамс едет. Без Бабченко, к сожалению, да, но с другой стороны он же умер, господи, прости, да. От що приїде, коли Абрамс, от тогда почнеться вой. Та власне ниття бридких московитів не припиняється вже от скільки часу. Хоча з іншого боку, ми ж розуміємо, їм треба відпрацьовувати криваві рублі і промивати мізки росіянам. Якщо країни НАТО введуть свої війська на Україну для того, щоб нанести Росії стратегічне пораження, то тогда і наступить той самий момент, о кому Путін як-то сказав. Зачем нам мир, если в нем не будет России? Тогда уж от нас полетит все и везде. И сарматы, и ярсы, и авангарды. Уже в прицелах американские центры принятия решений и пусковые установки на суше и на море. Францию, как ядерную державу, придется мгновенно разоружить. Британские острова просто уйдут под воду. Технологии для этого имеются. И мы о них как-то рассказывали. Но лучше до такого не доводить. И это не пропаганда. Вообще, мы в нашей программе еще 10 лет назад, в 2014 году, наверное, впервые сказали, что гарантированное возмездие неотвратимо. Не надо загонять Россию в угол. Да и Россия единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел. Тогда кто-то засмеялся, кто-то отмахнулся, но ведь сегодня уже всем ясно, что это именно так. Тож далі ще еще больше. Чтобы хоть как-то поднять боевой дух росіянцям, им решили показать западную технику, якое оккупанты теперь хизуются, как трофеями. Опять на выставке мы же увидим и Леопард, да, и Брэдли, и Абрамс, и, собственно, Мардер, и все образцы военной, вот такой тяжелой военной техники ФРГ и США. Ты знаешь, здесь очень важно, наверное, вот я почему начал с этих публикаций? Я залез не просто в публикации, а в комментарии да, от европейских, американских читателей к этим статьям. Но там действительно просто стоит ор такой, знаешь, негативный до ужаса. Типа, ребята, хватит понтоваться. Мы уже на Луну слетали в 69-м году, весь мир смеется. Давайте вот дальше навязывать вот эти вранье, вот ну, абсолютно мусорную информповестку о наших бесконечных победах, о нашем самом лучшем в мире западном оружии, о нашем решимости коллективного НАТО небывалой за всю историю существования Альянса. И вот это проще бла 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 на котором они уже Собаку вот эти западные пиарщики, западные методологи, которые рете все пишут, пишут. Та ну скільки можна, не захід бреше, а росіяни не провідні світові зміст спотворюють факти. А гебель ТВ на Росії насправді руйнуючи брехливі заяви пропагандистів, я лише додам. Ось така от виставка західної військової техніки є нічим іншим як звичайним самовихвалянням. Ба більше це ж дуже красномовна реакція росіян на допомогу Україні від Сполучених Штатів Америки. Адже вони і ми з вами прекрасно розуміють, що що-що, а західна техніка є набагато краща за російську. Але треба це усіляко заперечувати. Ну так сказали в Кремлі. Тож окупанти взялися таким чином. Це я про виставку показати світу, як вони легко її знищують. І вже навіть заявили, що так само легко будуть знищувати Ф 16 До речі, і про ракети «Атакамс» теж вони згадали. Мовляв, і їх вони успішно збивають. І все це після того, як речник повітряних сил збройних сил України Ілія Євлаш заявив, що нині опрацьовуються різні варіанти розміщення Ф 16 в Україні. Ну а рупори Кремля відреагували. Не писав команди українським ВВС, що, МВС, що 16 які будуть поставлятися на Україну. Тогда, если, ну непонятно, да, они будут спрятаны в подземных бункерах. Я поблагодарила за информацию, попросила координаты, если можно, да, вот этих бункеров. А вот объясни, пожалуйста, а вот как, и как вот, вот самолеты из бункера, они же в любом случае, все равно им нужна какая-то взлетно-посадочная полоса, да, все равно какая-то должна быть открытая местность. Вот в чем смысл этого, да, попытки спрятать эти самолеты? Вот ты знаешь, я не удивлюсь, если кто-то из наших адъюнктов или докторантов военного университета вот по окончании СВО напишет диссертацию по теме вот создания карго-культов из поставок западной техники на Украинский театр военных действий. То есть мы наблюдали многочисленные карго-культы, да, джавелины, до этого были НЛО, потом джавелины, потом байрактары, потом пошла просто какая-то утопичная кампания по поводу западных танков, просили Леопарды, челленджеры, абрамсы. Потом пришло время атакомсов. Да, наверное, года-два там вымаливали украинские блогеры, ухилянты там в социальных сетях, требовали атакомсов. Вот они сейчас кстати, пришли вчера, не дали как вчера. Наши системы ПВО сбили 5 ракет атакомсов. Такой привет американским, так сказать, ОПК от наших ПВОшников. А ще пропагандистка Вітязева сказала, що жодна, от жодна жоднісінька західна зброя не допоможе Україні перемогти. Ну і вкотре пробила дно з заявою про справжні цілі так званої СВО. І раз повторюсь, коли ми, кожен, коли ми починаємо з вами говорити про те, для чого ж да була начата спеціальна воєнна операція, я друзі мої напаю, що вона була начата для того, щоб обезпечити нас з вами. наших детей, наших внуков, наше будущее. Мы сейчас воюем за право быть и оставаться русскими. За то, чтобы нашу страну никто никогда даже в мыслях не посмел более деребанить. И не рисовать вот эти вот все знаменитые карты, которые вы неоднократно видели, где наша страна поделена на уездные княжества. Да, главная мечта была, чтобы те еще потом уездные княжества между собой еще и воевали. Не будет этого никогда. Когда же кто-то пытается вам рассказать, что наша задача прийти и сделать украинцев счастливыми, ну, самое разумное, наверное, просто пройти мимо и не вступать с ними уже ни в какие дискуссии. Те, кто хочет быть с Россией, жить в России, трудиться на благо России, связать свое будущее, будущее своей, своих детей с Россией, они уже в России. Либо же они ждут нас... Там у себя поки ще на окупованих територіях. Ті Те ж хто збіжав та як можна вірити тим, хто по-перше заявляє ось таке, як вітязява. Ну а по-друге, інколи такою словесною діареєю пробиває дно, що просто в'януть вуха. Я от тільки не знаю, як в це можуть вірити росіяни. Єдине, хто пікуться сохраніння української нації, це росіяни. Вот хоть тресни, понимаешь, но только россияне думают о том, что будет с украинцами после СВО. Какая жизнь будет на этих территориях? Кто а у нас будет нашего президента, понимаешь, ГАГа стращает за то, что он вместе с нашей уполномоченной по правам детей спасает, как они кричат, сами-то же говорит, наши украинские дети. Так, друзья мои, мы этих ваших укра... украинских детей вывозим, извините, в Артек, в санатории, профилактории, да, оказываем им медицинское сопровождение, которого они никогда в жизни не получали. Вот. А вместо этого нам а, говорят, саши, как Гага. Саш, две а... минуты у нас. Пройдет лет 10, вот эти дети вырастут, и они сами расскажут, как их встретили в России, что они увидели на этой стороне. И ты знаешь, они как раз и будут носителями той самой правды, от которой никуда не скроется даже коллективный Запад. Потому что э, всякое бывало на территории до да Украины, в том числе. Это государство, которое пережило, те территория, которая пережила очень много различных вертикалей власти, знаешь, за свое долгое э, существование. Но тем не менее, только Россия обеспечивала Украине полную стабильность, развитие, и ты знаешь, то как, с какой сейчас на той стороне, вот нас обвиняют, вы уничтожаете гражданскую инфраструктуру, энергетические объекты. С одной, Во-первых, это вранье, а во-вторых, задумались там хоть раз, то, что все это было построено Советским Союзом. Не в 90-е годы, не при Кравчуке, не при Кучме, не при тем более при Ющенке. То есть ничего этого не строилось. Ось, приміром, на болотах їм розповіли, що в Маріуполі українські діти віком 10-11 років вбивали російських військових. І Як вам таке? когда наши заходили в Мариуполь и взяли Мариуполь, и вот я например, тоже сюда приезжала, и все наши бойцы говорят, что в Мариуполе ходили дети, реально прям 10-11-летние дети, и они знали, куда нашему бойцу нужно под бронежилет воткнуть ножи. Эти дети ходили по Мариуполю уже готовыми встречать наших и втыкали ножи прям ровно в печень под бронежилеты. И что вот делать? Типа, ой, нет ребеночек, я не буду с ним. Вой но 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 вой нет, в случае. войне. От бачите, як то кажуть, роки йдуть, маразм міцніє, і росіяни пробивають дно. Та й сама пропаганда йде слідом за кораблем чорноморського флоту Ерефії. Хочете, щоб так було далі, і щоб Росія дійсно потонула, не забувайте підтримувати сили оборони, бо це наближає нас до перемоги і допомагає збройним силам України вибивати московську нечисть з нашої української землі. А хто постукає з дна наступного разу на болотах? Обов'язково розкажу у новому випуску. З вами була я Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось.